Здравствуйте! Время новостей на канале Вести Менделеевск. В студии Лилия Ахмедзянова. Мы расскажем вам о главных событиях недели. Смотрите в программе. Стали известны подробности пожара в Менделеевске. Масленица пришла. Рецептом вкусных блинов поделился наш зритель. Участница Великой Отечественной войны Клавдия Лыкова отметила 97-й день рождения. В администрации прошло совещание главы района с руководителями организаций. Деловой вторник начался с награждений. Почетным знаком Центральной избирательной комиссии Татарстана за заслуги в организации выборов награжден Рафаэль Сабитов. Почетной грамотой ЦИК Республики за большой вклад в развитие избирательной системы отмечены Рамзия Ахмадиева и Фаина Козырева. Благодарственным письмом Оксана Шлаумова и Виктор Евдокимов. Заместитель начальника отдела МВД России по району Иван Егоров сообщил об оперативной обстановке. В дежурную часть отдела поступило 128 сообщений, 7 из которых носят криминальный характер. Зарегистрировано одно тяжкое преступление. С начала года наблюдается рост количества преступлений по оказанию услуг снятия порчи через интернет. Иван Егоров призвал менделеевцев быть бдительными и не поддаваться на уловки мошенников. О проведенной работе мобильных медицинских комплексов в районе рассказала главный врач ЦРБ Оксана Бахматова. В республике с 2019 года реализуется проект партии «Единая Россия. Мобильная поликлиника». Теперь в удаленных малых селах врачи приезжают сами. Чудо-машина от всех болезней функционировала в населенных пунктах Псеево, Безики, Янабердино и Ильнеть. За это время осмотрено 1487 человек. Благодаря такому проекту жители сел, которые не могут записаться на прием к фельдшеру или врачу Центральной районной больницы, проходят обследование прямо в медицинских мобилях. Данный проект разработан для диспансеризации сельского населения в рамках и нацпроектов «Здравоохранение и демография». Стали известны подробности пожара в Менделеевске. Сигнал о возгорании двухквартирного дома по улице Советской на пульт 112 поступил 6 марта. Первыми на место через 2 минуты прибыл экипаж пожарно-спасательной части номер 86. Возгорание произошло в доме на 2 семьи. В одной части строения огнем охватило 9-ю часть кровли. Семье из 3 человек, в том числе и малолетнему ребенку, удалось эвакуироваться самостоятельно. В другой части дома, к счастью, никого не оказалось. Об этом сообщил подошедший хозяин жилплощадки. Огнем была охвачена кровля, полностью уничтожено чердачное помещение. В тушении огня были задействованы спасательные части номер 26, 79 и 86. Как сказал начальник караула Салават Арсланов, предварительная причина возгорания – неисправность электропроводки. Нанесенный материальный ущерб устанавливается. 6 марта в 11:34 поступило сообщение о горении двухквартирного жилого дома по адресу Советская. Через 2 минуты на место происшествия прибыли 4 автоцистерны, и через полчаса пожар был полностью ликвидирован. Уважаемые граждане, соблюдайте правила пожарной безопасности и не оставляйте электропроводку без присмотра. В редакции «Менделеевские новости» состоялось награждение участников конкурса «Подарок маме». Было представлено 26 работ. Ученики школ города и воспитанники детских садов приносили креативные работы, рисунки, поделки, сделанные своими руками. Открыли мероприятие Ванесса и Виталий Килеевы с песней на марийском языке. С приветственным словом к собравшимся обратились руководитель филиала Татмедиа Джулия Искандарова и председатель Тоскарповец Мульсина Загрудинова. Вечер продолжила Амеляна Биулина, прочитав стих о весне. Воспитанники 8-го детского сада сыграли сценку и прочли стихотворение на татарском и русском языках. Затем детям предстояло разгадать загадки, связанные с 8 марта. В завершении состоялась церемония награждения. Все участники получили диплом и памятные подарки от спонсоров. Сейчас у православных идет Масленичная неделя. Ветеран архивного дела Ильгизар Тимиргалеева поделилась рецептом вкусных блинов.
У Ильгизар Мавзитовны есть свои фишки в изготовлении блинов. Первое. Мука должна быть комнатной температуры и обязательно просеянной. Когда тесто делают на дрожжах, его выдерживает 2 часа. Для пресного варианта 15 минут. За это время тесто успевает подняться и обогатиться кислородом, то есть оно дышит. Основными ингредиентами являются теплое молоко, яйцо, сахарный песок, соль, гашеная уксусом чайная сода и, конечно же, хорошее настроение. У хозяюшки блины получились пышными и нежными. Временное неудобство ради будущего комфорта. Менделеевский мост станет удобным, безопасным и красивым. Подробнее расскажет Анжела Раисян. Менделеевцы долго ждали и дождались. При выезде из города ведутся ремонтные работы моста. Как сообщили в управлении капитального строительства, из средств местного бюджета на ремонт и обслуживание моста выделены 1 миллион 460 тысяч рублей. В настоящее время в связи с ветхостью перильного ограждения ведется его замена. Будет заменено асфальтобетонное покрытие. В связи с передачей данного моста в муниципальную собственность ведутся капитальный ремонт перильного ограждения. Мост также проходил экспертизу. Данный мост не является аварийным. Работы будут производиться в течение, планируется, месяца. Будем отталкиваться от погодных условий, потому что тут на данном этапе ведутся сварные работы. В Безикинском сельском доме культуры состоялся концерт татарской культуры. Задорными песнями и зажигательными танцами зрителя порадовали артисты Безикинского, Таттикашского, Абалачевского, Тойминского, Камаевского, Псеевского, Тайгузинского, Тураевского и Татахтиялского клубов. В течение вечера красной нитью проходили темы родных языков, национальных праздников, фольклора, быта татар. Свою программу безикинцы обозначили по страницам журнала национальных культур. Начальник управления культуры Екатерина Шигапова наградила дипломом лауреата 2-й степени фестиваля «Созвездие Йылдызлык» детский танцевальный коллектив «Безяк». Диплом 1-й степени вручила юным конферансам Нафисе и Халиму Султановым. Участница Великой Отечественной войны Клавдия Лыкова отметила 97-й день рождения. Именинницу поздравил глава района Валерий Чершинцев. Клавдия Лыкова родилась в 1924 году в многодетной семье. 15-летней девочкой она ушла на войну. Первым объектом охраны для нее стал пороховой завод в Казани. Спустя 9 месяцев зенитчиц отправили на Западную Украину. В составе 2-го Белорусского фронта их зенитно-артиллерийский полк более года охранял мост стратегического назначения через реку Припять. Освободив Белоруссию, дошли до Польши. Вернулась домой 5 августа 1945 года. Клавдия Лыкова награждена медалью за освобождение Белоруссии, орденом Отечественной войны 2-й степени. День рождения участника войны поздравили глава района Валерий Чершинцев, председатель Совета ветеранов Любовь Сорокина и начальник отдела социальной защиты района Фаина Козырева. Валерий Сергеевич вручил имениннице букет цветов и памятные подарки. Вы смотрели «Вести Менделеевск». Подписывайтесь на наши социальные сети и YouTube-канал. Всем хорошего настроения и удачи в делах. Увидимся в следующем выпуске.